Итак, привет, братишка, рад тебя приветствовать на своем канале, с тобой, как всегда, Overspeed. Ну и сейчас мы посмотрим на нашего новичка, который попробовал поиграть на ПТ-САУ Су-85. Так, бой такой интересный, даже скажу, но вначале немножко новичок начал тупить и непонятно, что исполнял. Так, он начинает двигаться по левому флангу, по стороне тяжей. Туда всегда тяжелые танки едут в раш. Но сейчас он принимает решение, что туда будет ехать менее всего, так как когда играют на 5 уровне, всегда стараются ехать все что-то через центр или через правую сторону, через открытую местность. Так, ну с ним едет Т1 Heavy. Он такой думает, да, если что, меня мой союзник выручит. Так, в засвет попадает Т1 Heavy и попадает наша сушка. И сушка делает большую ошибку, начинает раш. То есть, не играет как роли ПТ-САУ. Наносит 203 хитпоинта урона ПЗшке, взамен получает 110 урона. Так, дальше выезжает на ПЗшку, и ты вообще не поймешь, почему он ничего не делает. Ну, это из-за того, что играет под прицела. Так, смотрит через кусты, там никого не может выцелить. И сейчас начинает... О, не пробили его. И сейчас начинается здесь движуха. Так, ПЗ-4 отвлекся. В этот момент наш новичок пробивает. Смотрите, у него остается 102 хп. И сейчас он будет такое вытворять. Так, дальше ПЗХу отъезжает. ПЗХ не пробивает, рикошет. ПЗХ пробует убежать. Новичок думает, да, была не была, поехали. Начинает судиться, бам, ПЗХ опять не пробивает, минус первый. Так, не думает, надо зарабатывать денежки. Крусадер, бам. Так, остается 104 хитпоинта, думает, его надо забирать. Забирает Крусадера. Дальше сводится, выцеливает. Так. Ой, счет уже 4-2. Ну, то есть 4 союзника осталось и 2 врагов. Так, едет со своими 102 хп. Думает, надо еще кого-то забрать. Выезжает. Так, 3G. Бам, минус. Так, ну и думает... Ага, мародер. Мародера кто-то нанесла ему урон. Мародер для нас ваншот не выезжает, думает, пиздиками. Сейчас я кожевлю. И попадает на 215 поинтов. Таким образом зарабатывает 4 фрага. А сейчас предлагаю взглянуть на послебоевую статистику. Так. Наш новичок зарабатывает 12 тысяч чистых кредитов. Нанес при этом 1947 хитпоинтов урона противника. Так, уничтожил 4. Получил медаль воина и знак классности 2 степень. Ну а теперь давайте посмотрим командный зачет. Так, в командном зачете наш новичок на первом месте. Зарабатывает 603 единицы свободного опыта. Ну, как мы видим, КЗ-4Д и М7 сделали всего-навсего по одному выстрелу. Стак 3 я тоже сделал один выстрел. Ну и вот такой бой у нас получился. Если тебе понравилось данное видео, не забывай ставить лайк и подписывайся на канал и прожимай колокольчик, чтобы вовремя получать оповещения о новых видео. Так, благодарю за просмотр, ну и до скорого.